Жизненный путь. Что ищет человек в самом главном своем путешествии? Наверное, он идет к самому себе, своей сути, раскрываясь себе и миру. Этот путь требует огромного терпения, усилий и трудолюбия. Каждый человек постоянно стоит перед выбором, а правильного выбора в итоге не существует. Жизнь для того и дана человеку, чтобы прожить ее так, как он чувствует. Очень важно лишь найти свой курс, по которому нужно двигаться на протяжении всей жизни, и, несмотря ни на что, все-таки найти свой путь. Интересно сложилась судьба Заура Хота. Придя впервые на руководящую должность в возрасте 26 лет, он раз и навсегда понял, что и один человек способен совершить многое. Знал, что будет нелегко. Но Заур Хот выгодно отличается от многих тем, что никогда не плывет по течению. Свой жизненный путь сумел превратить в интересную судьбу. Можно смело сказать, что этот человек сделал себя сам. Всегда ли ему везло? Если считать везением раз за разом предоставлявшуюся возможность начинать дело с нуля, то в этом Зауру Цикузиевичу везло непрерывно. Казалось бы, он всю свою жизнь связан с культурой. Но музыкальная школа, музыкальное училище, филармония – это близкие, но все-таки разные миры. Каждый со своими нюансами, атмосферой, сложившимися порядками. Будучи человеком беспокойным, любознательным и требовательным, он очень быстро постигал тонкости очередной профессии. Для любого учреждения, которое возглавлял Заур Хот, годы его руководства были обозначены выходом на качественно новый уровень работы, существенным движением вперед. Всякое бывало в его жизни. Иногда дело доходило и до курьезных случаев. Чего стоит двухчасовое пребывание в должности министра культуры Адыгеи? Факт в его биографии трагикомичный. Но Заур Цикузиевич может держать удар. Ему всегда были свойственны и самоирония, и умение мудро взглянуть на ситуацию. Он сам создавал себе свой авторитет. Именно о таких говорят: не место красит человека. Его величие в глубочайшем знании профессии, осознании собственной персональной ответственности перед людьми, неуемном желании принести как можно больше пользы любимому делу. У Заура Цикузиевича много учеников, тех, кого он направил по жизни на верный путь, разглядев вовремя их способности и потенциал. Нелегко человеку в одиночку идти по жизни. Заур Цикузиевич Хот сумел выбрать себе замечательную спутницу и верных друзей. Этот рассказ может показаться очень уж хвалебным, но все в нем правда. Такой он, не боящийся быть заметным, не прикрывающийся ложной скромностью, неугомонный и энергичный Заур Цикузиевич Хот. И таков его путь. Добрый вечер, дорогие друзья! В этот прекрасный летний вечер мы собрались, чтобы поздравить с юбилеем замечательного человека, потрясающего руководителя, настоящего профессионала своего дела Заура Цикузиевича Хота. Всю свою жизнь он посвятил искусству. Сейчас Заур Цикузиевич находится на заслуженном отдыхе. Но, несмотря на это, он в курсе всего происходящего в культуре. Авторитет Заура Цикузиевича настолько высок, что его слово до сих пор имеет значение для тех, кто служит искусству. Его заслуги получили достойную оценку. Он имеет множество наград и званий. Руководство республики с большим уважением относится к Зауру Цикузиевичу Хоту. И мы с удовольствием приглашаем на сцену министра культуры Республики Адыгея Юрия Шумаховича Аутлева.
Добрый вечер, дорогие друзья, добрый вечер, уважаемый Заур Цикузевич, ну и все, кто знает и любит нашего сегодняшнего юбиляра. Сначала я хочу выполнить поручение, которое мне дал глава республики Адыгея Кумпилов Мурат Каральбиевич, с этой сцены от его имени поздравить Заура Цикузевича с его юбилеем. Сам он находится в Санкт-Петербурге, сейчас он не может, к сожалению, принять участие в нашем мероприятии, но я уверен, что, как было принято в налоговой инспекции, где он начинал работать, последующий контроль будет осуществлен. Поэтому на нас с вами, дорогие друзья, ложится большая сложная задача. Внимательно посмотреть на то, что будет твориться на сцене, и активно поучаствовать своими аплодисментами. Уважаемый Заур Цикузевич, вы человек-легенда, и это не просто слова. До сих пор, хотя вы уже много лет не работаете, вы являетесь своеобразным эталоном управленца в сфере культуры. И все время, постоянно, ежедневно практически в работе я сталкиваюсь с тем, что сравнивают, а вот как было, а вот когда был ход вот так было, а вот ход вот так делал, а вот ход вот так не делал. Поэтому это, мне кажется, очень дорогого стоит по прошествии стольких лет, когда люди, работающие в культуре, избравшие культуру своей профессии, своей жизнью, вот так вспоминают вас и вспоминают всегда в такой позитивной коннотации. Я думаю, что нам бы очень хотелось, чтобы вы еще долгие годы были рядом, ну и могли где-то подсказать в нужный момент. Уже наши ведущие, уважаемые, говорили, что наград у вас много, и мы ничего особенного не смогли придумать, но у нас есть одна совершенно необычная награда, наверное, я произнесу, да? Или вы, Стас? Нет. Мы решили подарить вам так называемый золотой пригласительный билет, который позволит вам приходить сюда, в здание филармонии, у вас будет закрепленные за вами места, и вы сможете участвовать в любом нашем мероприятии. На ближайшие, билет действителен на ближайшие 20 лет, потом придется продлевать, я так чувствую. Вот так он выглядит. Здесь написано: уважаемый Заур Цикузевич, рады видеть вас на мероприятиях, которые проходят в Большом зале филармонии. Ряд 6, место 14-15. Заур Цикузевич, с юбилеем вас! Крепкого здоровья, оптимизма, новых творческих успехов. Я открою маленький секрет. Нам было не просто делать этот вечер, потому что, я думаю, многие зрители представляют, что Заур Цикузевич хотел принимать и принимал очень деятельное участие в этом мероприятии. Поэтому, если все получится хорошо, это будет ваш успех. Ну а если вдруг не получится, вы уже поняли, кого я заранее пытаюсь сделать виноватым. С праздником, Заур Цикузевич! Спасибо, Юрий Чумалович. За свою долгую профессиональную жизнь Заур Цикузевич возглавлял разные учреждения культуры, в том числе и учебные заведения. Везде он работал очень успешно и сумел оставить о себе добрую память, что удается далеко не каждому руководителю. И сегодня, в этот праздничный день, его поздравляют те, кто работал под его руководством. Мы приглашаем на сцену учащихся ДШИ номер 1 города Майкопа. Заур Цикузевич был директором этой школы, и под его руководством она была признана одной из лучших музыкальных школ в Российской Федерации. На сцене учащиеся детской школы искусств номер 1.
Много лет Заур Цикузевич возглавлял Адыгейское республиканское училище искусств. Под его руководством училище получило статус колледжа. Появился музей истории учебного заведения. И вообще было сделано очень много хорошего. И сейчас на сцене студенты отделения искусства танца Адыгейского республиканского колледжа искусств.
назад по инициативе директора Адыгейского республиканского училища искусств Заура Цикузиевича Хота было открыто отделение музыкальное искусство эстрады. С тех пор отделение успешно работает, а его выпускники являются ведущими солистами творческих коллективов не только нашей республики, но и далеко за ее пределами. На сцене эстрадный ансамбль Адыгейского республиканского колледжа искусств имени Умара Тхабисимова. Глядя в зал, отражаюсь я в ваших глазах. Вниз струной напряженно звеня, выбирает дорога меня. Каждый час наша юность уходит от нас, над дорогой длиной в одну жизнь. Моя песня, как птица, кружит. И цветение рук, и сияние глаз вместе. Бьется колокол сердца в ладонях моих вместе. Все сметая преграды, разрушая системы вместе. Упадет на простой обид. Бьется память в висках, вспоминай тех, кто верил в потерянный рай. Небеса улетят наших дней конца, но останется песни назад. Растворенная в ваших глазах. И цветение рук, и сияние глаз вместе. Бьется колокол сердца в ладонях моих вместе. Все сметая преграды, разрушая системы вместе. Снова жизнь по тропинке громко бежит. Новый век подпирает и кружит. И цветение рук, и сияние глаз вместе. Бьется колокол сердца в ладонях моих вместе. И цветение рук, и сияние глаз вместе. Бьется колокол сердца в ладонях моих вместе. Все сметая преграды, разрушая системы вместе. Вообще, созидание – это фирменный стиль работы Заура Цикузиевича. Создание новых коллективов, творческие эксперименты, поиск современных выразительных форм всегда давали отличные результаты, и этот результат сохранялся на долгие годы. Одним из примеров этого можно назвать ансамбль «Отрада» под руководством Григория Михайлова.
истинным знатоком подлинного искусства, Заур Цикузевич всегда с большим уважением относится к талантам и умеет ценить профессионализм. Ансамбль «Казачата» как раз сочетает эти два качества. И мы с большим удовольствием приглашаем ансамбль на сцену. Еще одним детищем неугомонного Заура Цикузевича является камерный музыкальный салон, который не одно десятилетие радует наших слушателей. И сейчас на сцене солисты камерного музыкального салона Сергей Тарутнев и Аванес Татасян. Все равно года проходят чередою, и становится короче жизни путь. Не пора ли мне с измученной душою на минуточку прилечь и отдохнуть? Все, что было, все, что ныло,
все давным-давно уплыло. Утомились лаской губы, и натешилась душа. Все, что пело, все, что влело, все давным-давно истлело. Только ты, моя гитара, прежним звоном хороша. Ты напомнила вчера вдруг о далеком, позабытом, пережитом полусне. Милый друг, ни разговора, ни намека, не буди былого отклика во мне. Все, что было, все, что ныло, все давным-давно уплыло. Утомились лаской губы, и натешилась душа. Все, что пело, все, что влело, все давным-давно истлело. Только ты, моя гитара, прежним звоном хороша. Может быть, но вот совсем еще недавно захлебнулось сердце радостью в груди. А теперь, как это странно, как забавно, мне сказать тебе лишь хочется уйти. Все, что было, все, что ныло, все давным-давно уплыло. Утомились лаской губы, и натешилась душа. Все, что пело, все, что влело, все давным-давно истлело. Только ты, моя гитара, прежним звоном хороша. Все, что пело, все, что млело, все давным-давно истлело. Только ты, моя гитара, прежним звоном хороша. Заур Цикузеевич был руководителем множества концертных программ. Он всегда привлекал к участию лучшие коллективы и лучших артистов. Для него было и остается важным не только мастерство исполнителей, но и красота и эстетичность сценического действа. И в этом смысле мало кто может соперничать с ансамблем «Форвард», который я приглашаю на сцену.
Ансамбль «Исламей» сегодня известен во всем мире. А он был создан, кстати, по инициативе нашего юбиляра. И вот уже более 30 лет хранит и приумножает богатство адыгской музыкальной культуры. На сцене ансамбль «Исламей».
Не каждый человек может похвастаться умением дружить, особенно если речь идет о личностях выдающихся. А Заур Цикузиевич относится к той категории людей, которая отличается умением сохранять дружбу долгие годы. Круг близких ему людей немногочисленен, но каждый из них – это яркая индивидуальность и явление в своей сфере деятельности. И очень интересно услышать мнение таких людей о виновнике сегодняшнего торжества. Фигура Заура Цикузиевича Хота одна из самых ярких на небосклоне культуры и искусства Адыгеи. Он получил прекрасное образование и, будучи очень собранным, целеустремленным человеком, сосредоточился на самом главном в своей жизни, на творчестве в сфере музыкального образования и музыкальной культуры. Расцвет его таланта, основные усилия и основные результаты пришлись на ту пору, которая распространяется и на советский период, и на постсоветский, когда он стал трудиться в филармонии. Филармония стала основой для развития творчества в республике Адыгея. И он преуспел в этом, и, может быть, главное его достижение в том, что, обладая организаторскими способностями, личным обаянием, умением сплотить вокруг себя творческих людей, он создал мощный творческий потенциал. Многие годы мы дружим. Это человек широкой души, человек, умеющий ценить дружбу, умеющий сплачивать вокруг себя тех, кто разделяет с ним его жизненные принципы. И это всегда было важнейшей частью его жизни. Много было всяких событий, много было всяких удач, много было трудностей, но друзья, семья, его родные аульчане составляли как раз ту питательную среду, которая его вдохновляла на большие и важные результаты, которые теперь живут, существуют на радость многим людям и во имя будущего. С днем рождения, Заур, с 80-летием, ты становишься таким солидным человеком, с таким багажом, на такую ступень сходишь, что ты, наверное, будешь видеть дальше и делиться с нами своими ощущениями, своим видением новым этого мира. Будь здоров и счастлив. Вот Заур. Дорогой Заур Цикузиевич, к сожалению, по стечению обстоятельств я не могу быть сегодня в Майкопе, но я всегда сердцем с тобой. И от всего сердца поздравляю тебя с замечательным днем рождения, с 80-летием, и присоединяюсь искренне ко всем поздравлениям. Самое главное – здоровье, здоровье, и еще раз здоровье тебе, всей твоей прекрасной семье, и пусть как можно больше приятных событий будет, и связанные с твоими внуками, естественно, с детьми, естественно, и потом с внуками, и всего самого-самого доброго. Сколько лет я тебя знаю, ты служишь, и служил, и служишь культуре и искусству родной Адыгеи. Оставайся таким же энергичным, жизнерадостным и всегда таким оптимистом, настоящим, убежденным, как я тебя знаю. Так что, дорогой, еще раз поздравляю, по-братски обнимаю. Там жиэма дазгозан. Сутворы там очень вэфаку, там дынышхун гущераху салашич. У моего друга Заура Цикузиевича Хота много званий и наград. Не стану их перечислять. Уверенно скажу, Заур Хот – выдающийся деятель культуры Республики Адыгея. Горжусь нашей братской дружбой. В день его славного 80-летия
Желаю ему крепкого здоровья, семейного благополучия, радости жизни, больших творческих успехов на благо Республики Адыгея и всей нашей России. Мы уже говорили о том, что Заур Цигузевич был руководителем множества концертных программ. К отбору ведущих концертов он подходил столь же требовательно, как и к подбору концертных номеров. Много лет ведущей самых значимых концертов была актриса Национального театра Мелиачет Зехова. И мы с удовольствием приглашаем на сцену Мелиачет Зауркановну. И снова я об этом говорю. Да будет жизнь сегодня, завтра, вечно, одной тобою радостно горю. Пусть эта радость будет бесконечна. Я все беру, страдания и открытия, и свет снегов, и чистый звон ручья, и пробуждение первого луча. Все, все во мне, таким меня примите. Ведь добрая земля моей страны мой первый шаг здесь приняла когда-то. Она взяла меня в свои сыны, и это звание высоко и свято. И потому, земля, мое зерно прими из благодарственной ладони. И ты, огонь мой, озари окно моих друзей в гостеприимном доме. Есть право жить, и жизни я скажу, я у тебя в долгу за это право, за свет и полдень, за дожди и травы, за все, чем бесконечно дорожу. Дорогой Заур Цигузевич, мой старший брат, мой твой коллега, мой друг, я бесконечно благодарна вам, что вы всегда были мне опорой и поддержкой. Я всегда знала, что в вашем лице есть друг. Вы столько сделали добра. Вы понимали всегда творческую личность и творческих людей. Я всегда завидовала тем, кем вы руководили, потому что они были под вашим крылом. Вы защищали каждого из них, независимо от их характера. И это действительно дорогого стоит. Я думаю, что то добро, которое вы дарили людям, не пропало зря. Оно живет. И пока живы те, кому вы это делали, это добро будет жить. С днем рождения вас! Счастья вам, здоровья и долгих-долгих лет жизни. Спасибо за все. Ни одно важное мероприятие в нашей республике не обходится без участия коллектива, который по праву считается флагманом адыгской культуры. И сегодняшнее событие не будет исключением, тем более, что этот коллектив работал в составе филармонии под руководством Заура Цигузевича Хота. На сцене ансамбль «Нальмес».
Кузевич известен тем, что дал дорогу многим талантливым людям, которыми сегодня гордится наша республика. Даже если бы он открыл только имя следующего участника нашего концерта, то уже внес бы неоценимый вклад в адыгскую культуру. На сцене бриллиант адыгской эстрады, непревзойденная Тамара Нехай! Поднимись
Спасибо. Спасибо. Ой, спасибо. Ой. Это потому, что я редко выхожу, да. Заур Цикужиевич, но сегодня не мой праздник, сегодня ваш праздник. Уважаемый Заур Цикужиевич, дорогой мой учитель, очень сложно что-то существенное пожелать человеку, у которого блестяще сложилась и личная, и профессиональная карьера. Если в моей профессии я что-то смогла сделать, это благодаря вам, потому что вы меня всегда направляли, вы меня всегда защищали. Вы защищали всех, кто находился в зоне вашей ответственности. Потому что мы же очень эмоциональные. Да, щет, тоже бывает. Тоже бывает. Капризничаем. В общем, люди искусства. Заур Цикужиевич, вот уже 35-й год вы меня воспитываете. Вы меня редко хвалите, чаще ругаете. Ругаете за мой характер. Вы знаете, вот на мой взгляд, вот что не так с моим характером? На мой взгляд, у меня самый лучший в мире характер. И тем не менее, несмотря на это, Заур Цикужиевич, будучи директором филармонии, вы приняли меня на работу в государственный ансамбль песни и танца «Исламей». Будучи директором тогда училища искусств имени Умара Тхабисимова, вы приняли меня на работу туда, и вот уже 25 лет это сладкая каторга. Заур Цикужиевич, сегодня учащиеся колледжа искусств вас приветствуют не только с этой сцены. В зале находится практически весь педагогический коллектив Адыгейского республиканского колледжа искусств имени Умара Хацисовича Тхабисимова во главе с нашим нынешним директором Куфановой Шамсет Арамбиевной. Они присоединяются ко всем поздравлениям и дарят вам приветственный адрес и эти замечательные цветы. Пожалуйста, ребята. С днем рождения, Заур Цикужиевич! Маэстро, музыку!
Сердце зовет нас, это пришла любовь. Мухой всегда подъезда пощада. Тамара Михайловна. Судьба сводила Заура Цикузевича со многими талантливыми людьми. Одним из них является выдающийся композитор и дирижер Юрий Силантьев. В память об этой встрече звучит праздничная увертюра Юрия Силантьева.
Дирижер Аркадий Хуснияров. С легкой руки Заура Цикузиевича возникло много творческих союзов. Продукт их труда всегда был интересен и успешен. Например, совместная программа симфонического оркестра и известного исполнителя Аслана Тлебзу.
Не могу отказать себе в удовольствии дать несколько слов предоставить Аслану. Добрый вечер, дорогие гости. Добрый вечер, Завод Скузевич. Я буду краток, но для меня есть очень важные моменты в жизни, которые я хотел бы озвучить. Значит, я скептически смотрел на то, что когда-нибудь я найду общий язык с таким человеком. Я имею в виду, что человек, который не только старше меня, но гораздо старше моего отца, человек другого поколения. И вот, значит, я прихожу, у нас первая встреча, и в течение 3 минут этот человек разбил все мои стереотипы вдребезги. Я пребывал в каком-то, с одной стороны, шоке, с другой стороны, окрыленное состояние, потому что этот человек понял меня с полуслова, понял, о чем мы, о том, что я предлагал. У нас сложился замечательный творческий союз. Это отдельная страница, исключительная в моей жизни. Я это всегда помню и буду помнить, Завод Скузевич. Я хочу пожелать вам крепкого здоровья. И все, что сегодня было сказано с этой сцены, чтобы это все сбылось. Аллахам балас увиш, псална гапытай у нас фаша, уапсел отхальш. И как вы любите говорить, вы исключительная персона в моей жизни. Уапсел отхальш.
путь человека соткан из детского смеха и сбитых коленок, юношеской романтики и периода взросления, встреч и расставаний, успехов и неудач, надежд и разочарований. Каждый сам выбирает свою дорогу и попутчиков. Все это было и в вашей жизни, дорогой Заур Цикузевич. И мы желаем, чтобы ваш путь долгий, насыщенный, созидательный, творческий продолжался много-много лет. Вас поздравляет Али Хачак. Мой путь, моя судьба, надежда, ошибок и сомнений. Мой путь, что выбрал я вспомнил все без сожалений. Я жил и сладок был соленый вкус аплодисментов. Любил и был любим, это был мой путь. Бывал и взлет, и падал я, и надо мной звенела вьюга. Был день, когда узнал любовь врага и зависть друга. Я шел, боль затаив, смеялся я и горько плакал. Промчалась жизнь моя, это был мой путь. Радость мой путь на светлый миг, на теплый дождь, на птичий крик, на нежный взор, на вздох любви и музыку мою прожить. Я не жалею ни о чем, это был мой путь. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I live a lifeless fool, I've traveled each and every highway, and more, much more than this, I did it my way. Yes, there were times, I'm sure you knew, when I bit off more than I could chew. After it all, when there was doubt, I ate it up and spit it out. I faced it all and I stood tall. I did it my way. Мой путь, моя судьба, дорога грез, тропинка счастья. Я сам себе судья, и надо мной никто не властен. Пусть мир был так жесток, а жизнь моя была прекрасна.
светлый миг, на теплый дождь, на птичий крик, на нежный взор, на вздох любви и музыку мою продвиг. Я не жалею ни о чем. Это был мой Еще раз добрый вечер, мои дорогие друзья, коллеги, гости. Спасибо, что вы сегодня на меня столько времени потратили. Концерт, сегодняшний концерт, который... Вам понравился концерт сегодня? Ну, давайте поаплодируем тогда еще раз. Спасибо всем. Если я начну перечислять, у меня не хватит ни сил, ни энергии, поэтому огромное человеческое спасибо и низкий поклон от малого до великого, кто участвовал в этом концерте. Спасибо вам. Всем спасибо. Вы знаете, дорогие мои друзья, концерт бы не состоялся бы, если бы не волеизъявление одного человека. Это глава Республики Адыгея. Мурат Каральбиевича. Сегодня очень непростое время, дорогие мои друзья. Очень непростое время. Принять такое решение и политическая воля иметь на это и человеческое, это дорого стоит. Огромное ему человеческое спасибо. Сегодняшний вечер, наверное, он дальновидный человек, молодой, много делает для республики. Сегодня это сделано не только для Заура Хота, это для тех, кто вкладывал в нашу культуру, наше искусство столько энергии за уходящее поколение. Чтобы была преемственность поколения, из поколения в поколение, чтобы передавалось. Наверное, с этих соображений сегодня посетил сегодняшний вечер он. Огромное человеческое спасибо еще раз. Министерство культуры Республики Адыгея, которое организовало все это, низкий поклон. Юра, где ты? Низкий поклон вам, да. Режиссер и сценарист, который концерт сделал, вы их знаете, огромное спасибо. Огромное человеческое спасибо, не хочу никого перечислять, иначе будет обиды потом. Самое главное, хочу сказать вам всем, это вы, дорогие мои зрители. Это дорогие люди, которые ко мне сегодня пришел. Потратили время, со мной разделили. 80 лет – это не поле перейти. Я хорошо это знаю и понимаю. Поэтому огромное вам спасибо, человеческое, искреннее спасибо и благодарность вам всем. Вашим домам, вашим семьям, чтобы было много счастья, огромной любви, чистое небо над нами, чтобы был мир, как при советской власти говорили, мир во всем мире. Спасибо, что вы есть. Тут Аксакал сидит, Исаак Шмавович Машбаш. Огромное спасибо за сегодняшние теплые слова. Всем низкий поклон человечеству. Спасибо, что вы есть. Спасибо. Спасибо, что... Дорогие друзья, ровно через 10 лет в этом зале мы будем отмечать 90-летие Заура Цикузевича Хота!